Всем привет, с вами Саша Мур. Я сегодня снимаю видео «Ожидание весны. Реальность. Отдых на море. Приезд». Я разобрала свои вещи. Пошли на море. Блин, я забыла ключ чемодана. Какое спокойное море. Пойду и покупаюсь. А если на море такие волны огромные, что даже уши все мне заложили. Да ладно. Какая теплая вода. Какая холодная вода. О, какие у меня фоточки вышли. Классные, крутые. Мармеладки, а это мы пасы. А это наше море. Саша. Прыгучая Саша. Мур. Да. Нечего сказать. Прикольно. Хочу вам сказать, какие у Саши сейчас развлечения на море. Вчера она была в Порт-Авентуре. Сегодня она в Феррари-парке. Завтра на море. Вот это развлечение. Сейчас будет фоткаться. Сейчас, алло, Алис, пойдешь гулять? Ты спишь? Понятно. Ну что ж, это видео подошло к концу. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Пока-пока.